есть полезное занятие, целовать девчонку в губы, есть приятное занятие, никогда не быть с ней грубым, есть красивое занятие, любоваться ее носом, для серьезного признания выбрать самый верный способ. Есть желанное занятие, сделать то, что пожелает, похвалить ее за платье, что сама она сшивает. Есть полезное занятие, целовать девчонку нежно. Есть приятное занятие, греть ее зимою снежной. Все занятия занятны и приносят пользу людям. Быть для девушки приятным и касаться нежно к грудям. Есть полезное занятие целовать девчонку в губы. Есть приятное занятие никогда не быть с ней грубым.